Давайте посмотрим, что для вас стучит, гремит и так далее. Думайте о себе, загадывайте себя и посмотрим, что для вас стучит, гремит, дверь откроет на сердце, под сердцем, сердце успокоит. Так, что для вас стучит? Какой-то принц рисуется, королевич, королевич. Человек, который как бы закрывался от вас, пытался сдерживать свои чувства. Кстати, человек вас любит, но с этим человеком у вас как идут какие-то новые возможности, знаете, как новый сценарий старых отношений. Человек о себе напомнит, гремит. Вы тут рисуетесь, такая довольная, что принц нарисовался, в ожидании принца, что вам гремит. Вы здесь в планах каких-то новых, но сомнениях, будет результат или не будет. Результат будет. Надейтесь на какую-то встречу, время провождения с мужчинкой. Будет мужчинка, так что не сомневайтесь. Дверь откроет, сидите и ждете. Надежда на светлое будущее, свет в конце тоннеля. А что, вы тут мужчинку ждете какого-то, мужчинку за вами наблюдающий, мужчинка, знаете, как анализирующий, что вы делаете. Даже у кого нет, если там соцсети, где наблюдать, здесь просто наблюдает за вашим поведением, как вы будете себя вести, что-то там анализирует себе. Но я вам скажу, что здесь мужчина к вам проявится, но мужчина здесь пытаться будет что-то доказать, какую-то свою позицию. Возможно, разногласия будут, выяснять что-то будете. На сердце хочется любви, секса, оргазма. Так, ну вы знаете, что я трошечки шучу, да? На сердце хочется какой-то большой светлой любви. Хочется каких-то перемен. Прям хочется, вот прям, чтобы, знаете, как вот уже все наладилось. Но вам кажется, что вас тут жизнь испытывают, постоянно за что-то наказывают. Вообще не верите ни в светлое будущее, ни в свет в конце тоннеля, а зря засияет. Значит, временно открыто сердце, под сердцем сомнения какие-то, что-то вы не можете определиться, что делать и как быть. Очень много думаете, печалитесь, сомнения, реально у вас что-то много сомнений, какое-то опустошение, чувство одиночества, как-то вот что-то хочу, сама не знаю, что хочу, хочется каких-то изменений, новых берегов, новых горизонтов. Рисуются вам новые горизонты, ну, вот видите, и принц идет к вам. Я вам скажу, с кем-то, кому-то, смотрите, если вы не живете вместе, здесь выпадает кому-то гражданский брак, либо мужчина идет для отношений хороших. Тут, короче, у кого-то идет основательное налаживание личной жизни, сердце успокоит, смотрите. Довольны будете вообще, будете зажиматься, и любовь, секс, и оргазм, и все, что хотите, и кот довольный. Короче. Так, вообще сердце успокоит, гармонизация идет в вашу жизнь, стабильность как-то личной жизни идет, налаживание личной жизни. Тут какой-то немножко дерзковатый парниша рисуется, но все-таки с ним вы наладите свои отношения. Хоть и вам кажется, что вообще все уже, и мужчина что-то тут не уверенный в своих действиях, будет, не будет, вы тут оба что-то какие-то умудренные. Но вообще у вас шансы на семейное будущее очень даже есть. Но здесь, как вот, знаете, мужчинка взвешивает, обдумывает, вытянули я финансово эту сторону. Но мужчинка, знаете, настолько нацелен на вас, что даже не боится поменять что-то, не боится, вернее, все-таки брать ответственность за себя, выйдет из своего потрепанного состояния, хотя ему это дастся и нелегко. Вообще он устал на сегодняшний день находиться в своем затрепанном состоянии. Затянувшийся у вас процесс как-то по максимуму, но по факту вы все-таки выйдете на нормальный уровень, выйдете из фазы непонятной женщины в этих отношениях, может быть, вы себя любовницей ощущаете, вы выходите в фазу стабильных, хороших отношений с этим человеком.